Всем привет, дорогие друзья! Меня часто спрашивают по поводу кашля у детей, и это всегда сложная проблема. Чаще всего кашель связан с стеканием слизи по задней стенке глотки, и тогда необходимо лечить нос и носоглотку с использованием различных средств ирригационной терапии, то есть промывание носа, введение лекарств, которые уменьшают воспаление, использование топических местных глюкокортикостероидов. Но нередко это бывает и проблема нижних дыхательных путей, поэтому обязательно консультация педиатра для того, чтобы провести аускультацию, для того, чтобы послушать нижние дыхательные пути и определиться с тактикой лечения.